11 квітня у Краснограді було демонтовано пам'ятник Леніна із головної площі міста. До роботи комунальники приступили о 14-й, і через кілька годин постамент за допомогою підйомного крану було повантажено на автомобіль, який доправив скульптуру вождя світового пролетаріату до нового тимчасового місця зберігання складських приміщень комбінату комунальних підприємств. Отойдіть та Вітайка ще характері. Про подальшу долю пам'ятника, а також що планується зробити на тому місці, де він стояв донедавна, розповів Красноградський міський голова Володимир Максим. Этот памятник был в списке, который охранялся по закону. В среду Министерство культуры вывело его из списка памятника, который охраняется, и он автоматически попадает про закон о декоммунизации. После этого было написано распоряжение губернатора, в которое конкретно были прописаны те объекты, которые должны быть демонтированы. Под закон о декоммунизации это были, и в распоряжении были установлены сроки до 12 апреля к сожалению, очень сжатые. На основании закона, на основании распоряжения губернатора было принято решение ВКонкома вакон вот первый пункт, о демонтаже, второй пункт, о передаче его на хранение в комбинат коммунальный до вырешения вопроса о дальнейшем его судьбе. И отдельным пунктом мы будем прописали по членам ВКонкома э, ходатайствовать перед музеем Красноградском, а передаче его на сохранение как исторический экспонат. Да, это памятник, но памятник тоталитаризму. На этом месте планируется в данный момент клумба. С постаментом он там сложный и нажали технической документации по этому памятнику нет. Нет клумб. На этом месте планируется обязательно будет объявлен конкурс. И я уже молодежи говорю, кто владеет фотошопом, он может буквально что свои предложения предлагать. Это явлен будет конкурс. Конечно, здесь должен быть и творческое начало, должно быть и наши художники поучаствовать. Для меня я вижу на этом месте большая ель, которая будет новогодняя елка, которая в центре действительно, которая можно будет, она должна быть живая, и она будет расти, а хотелось бы ее большой, чтобы здесь можно было проводить новогодние праздники. И было бы очень красиво. Но на данный момент, учитывая, что мы действительно даже демонтаж проводим без... Ну, благодаря договору партнерства, благодаря помощи мы не тратим бюджетных денег, привлекли рабочих. И на данный момент мы видим, что здесь должна быть хорошая клумба. А в дальнейшем это предложители жителей и опять же без мнения жителей здесь категорически нельзя что-либо ставить.